Это большая честь мне сегодня быть здесь и смотреть в ваши глаза. Я хочу вам передать то, что настроение американского народа, настроение людей на Западе сейчас, их сердца с вами, и мы и мы просим прощения за то, что мы не можем предоставить вам всю помощь, которую мы готовы предоставить, потому что у нас тоже есть бюрократы, у нас тоже есть люди, которые Недостаточно смелые, не имеют достаточно политической воли. Вы знаете, о чем я говорю, потому что у вас в вашей стране такая же самая проблема. Uh, у нас говорят, у нас есть такое выражение. Some gave all. I mean. All gave some, but some gave all. Это переводится как. Все отдали немного, но немногие отдали все. Uh, то, что вы делаете сегодня здесь, это часть той борьбы, за которую стоял Майдан. Майдан начал, но, к сожалению, это не закончилось. Вы поверили людям, которые пришли к власти, вы поверили, что они выучат урок и изменят вашу жизнь к лучшему. Оказалось, что это не так. Значит, нужно продолжать борьбу, нужно не, не мириться с тем, что сейчас происходит. Демократия – это прежде всего власть, это прежде всего власть народа. Украина на сегодняшний день не является демократической страной, потому что президент страны, если он делает что-то неправильно, Менеджер, которого вы наняли, отдав ему 55% своих голосов, не справляется со своей работой, вы не в состоянии его уволить. Он просто там сидит и никуда не хочет уходить. Ему это нравится. Человек, который э, хочет быть политиком и при этом хочет оставаться бизнесменом, должен сделать свой выбор. И выбрать между личным интересом или интересом народа. И этого не происходит. Поэтому то, что сегодня происходит здесь, происходит сейчас. Я надеюсь, что ну, это приведет к чему-то более существенному. Мы можем много говорить о том, что происходит. Нужно говорить о том, что нужно сделать, чтобы это изменить. Спасибо большое вам еще раз.